Здравствуйте, друзья! Актуальная карта Украины на 30 марта и на вечер 29 марта выглядит приблизительно вот так. С тем лишь уточнением, что, например, Харьков, Сумы и Николаев не находятся в полном окружении, а показанные в тылу вооруженных сил России лакуны, они нестабильны, постоянно меняются, в том числе в течение дня. Там постоянная черезполосица, потому что нет полных таких вот опорных пунктов центров обороны вооруженных сил Украины, которые бы находились в стабильном состоянии и которые подвергались бы штурму. Наоборот, там действуют в основном мобильные отряды. Это действительно черезполосица, в которой ситуация меняется постоянно. Не отражает реальность и карта вокруг Киева от наших теперь уже западных непартнеров. Они лишь показывают общее положение дел. Здесь нужно понимать хорошо, что вот тот же Ирпень, который постоянно упоминается как освобожденный войсками киевского режима, это непосредственно линия фронта, которой по сути не контролирует город никто. То есть на части где-то вот на северо-востоке города укрепленные позиции российских войск, где-то ближе к Киеву на юге укрепленные позиции киевского режима. И все остальное это места боев, и показывать видео оттуда можно с успехом, сообщая как о освобождении, так и о сдаче города. Напоследок еще одна карта. Сведенные воедино, все эти карты позволяют констатировать, что нельзя быть сильными везде. И по сути сейчас действительно подтверждается, в том числе и сообщением местных жителей, часть бронетехники и личного состава выводится с киевского черниговского направлений, очевидно перебрасываясь на Донбасс, где происходят основные бои. Но при этом не бессмысленно говорить о том, что здесь, наоборот, интенсивность боев упадет. Нет, здесь усиливаются артиллерийские ракетные обстрелы с тем, чтобы уже этим огнем не позволить войскам киевского режима перейти хотя бы в маленькое локальное контрнаступление. О том, как будут развиваться события дальше, мы посмотрим, но пока, честно говоря, нигде ни на одном из направлений о наступлении Генштаб ВСУ не сообщает. Наоборот, с опозданием в 2-3 дня они признают постепенно, что отступают к Славянску, сдавая сначала Каменку, теперь Сухую Каменку, признавая, что там укрепляются российские войска. Лучше всего происходящее на Украине описал Скотт Риттер. Это военный эксперт ООН, который занимался вооружениями в Ираке. Он говорит совершенно справедливо о том, что перед российскими войсками стояла тяжелейшая задача. Они наступают, имея меньшую численность, чем войска киевского режима. Для этого нужно было обозначить сразу целый ряд направлений, который не позволил бы киевскому режиму перебрасывать резервы и оперативно реагировать на возникающие вызовы на Северном, Восточном и Южном театрах военных действий. И эту задачу вооруженные силы России блестяще решили. Основная часть вокруг Киева была сосредоточена войск киевского режима. Те войска, которые оставались на Донбассе, они там и остались. Не отошли даже на вторую, третью линию обороны, не попытались создать новый укрепрайон на линии Харьков-Днепропетровск. Не смогли оказать помощь киевской группировке. И, собственно говоря, находящиеся на Западной Украине войска также не наносят деблокирующих ударов и не приходят на помощь хотя бы там одесской группировке, которая тоже зажата и, по сути, занята, собственно, только и исключительно Одессой. Все время находится в ожидании высадки десанта. Аналогичная ситуация с Николаевым. То есть вот это Скотт Риттер обращает внимание, блестяще решенная задача. Как удалось малыми силами, которые действительно численно вдвое меньше, чем войска киевского режима, решить подобную задачу. Ну а для поднятия боевого духа под Киевом ВСУшники малюют буквы Z на гражданской технике, при этом в силу некоторой ограниченности умственной они малюют ее даже на старых зилах, которых вообще в российской армии нет давным-давно. Ну и реалии Киева. В Киеве полиция остановила дорогущую Audi Q7. За рулем находилась женщина. При проверке документов выяснились явные следы подделки документов. Но она позвонила мужу, 57-летний мужик приехал с 2 десятками автоматчиков, полицию разоружили, дамочку благополучно отправили восвояси. И в это же самое время на территориях, которые контролируются вооруженными силами России, начато формирование подразделений милиции. Первыми стали Энергодар и Мелитополь. Приглашаются на работу в первую очередь отставные полицейские, милиционеры. Плюс они будут усиливаться за счет добровольцев, которые сейчас набираются в России.
много информации поступает из Курской области. Там в Курске, по данным за вчера, в полицию записалось более 500 человек. И еще тоже из Курска, это врач сообщает, из Курского госпиталя, что основные настроения раненых как можно быстрее вылечиться, вернуться в строй и добить нацистскую гадину в ее логове. Такие же настроения и у военных, которые записывают видеообращения, в которых просто матом посылают всех переговорщиков и соглашателей, говорят о том, что не остановятся до тех пор, пока не уничтожат нацистскую нечисть. Ну, это фотографии из глубины, скажем так, контролируемой киевским режимом территории. Последствия удара в ВКС, вот эти С-300 уже никуда не полетят. И над Ровенщиной был сбит еще один украинский Су-24. Надо признать, что все-таки у них что-то еще летает, и авиация полностью не добита. Вот. А это фотография из новой синагоги в Умане. И вояк киевского режима возле нее, которые грузятся в гражданские автобусы и гражданскую технику, используют вовсю. Как видите, прикрываются они весьма умело и религиозными учреждениями, и гражданской техникой. После чего жалуются на то, что Россия наносит удары по гражданским объектам. Но премьер-министр Великобритании Джонсон не согласился с теми, кто считает провальными переговоры, которые состоялись вчера, провальными для России. Путин вращает нож в открытой ране Украины, сообщил он, с целью принудить ее и союзников к капитуляции. Ну что ж, я рад, что он ассоциирует себя с Украиной, с киевским режимом, и действительно, так или иначе, до капитуляции дело дойдет. Может быть, просто не так быстро, как нам бы хотелось. Ну а власти Баварии тем временем усиливают охрану лесов. Дело в том, что из-за высоких цен на энергоносители начата организованная спецоперация по вырубке лесов и разграблению тех запасов древесины, которые уже были созданы. Немцы переходят на энергосберегающий режим. И международные санкции против России в перспективе 10 лет нанесут сильный удар по экономике России и по всем жителям. К такому выводу приходит Украинский институт будущего. Об этом доложил директор института по совместительству замглавы МВД киевского режима. При этом этот же институт отмечает, что в ближайший год-полтора санкции не окажут сильного воздействия на Россию и ее бюджет, который будет пополняться нефтегазовыми доходами. Здесь можно только посочувствовать этому институту и тем адептам замглавы МВД, потому что будет через 10 лет, мы знаем достаточно хорошо, мы не первый год живем под санкциями. А вот даже года-полутора у киевского режима нет. А о том, что будет потом, приблизительно можно судить по переговорам главы МИД России Лаврова и его коллеги Ван И, которые состоялись в Пекине. По результатам переговоров было заявлено, что Россия и Китай будут вместе двигаться к построению нового справедливого многополярного миропорядка. И это же де-факто признал Байден еще в начале марта, когда он сказал, что да, мир ожидает новый миропорядок, и США только должны бороться за то, чтобы установить свою гегемонию в этом мире, что очень сомнительно. Но это пока все. Всего вам доброго. До новых встреч.